Тихо-тихо там Нью-Йорк говорит с Москвой. Москва, Москва, забери меня домой. Долгую упрямую строкой бежит дорога подо мной. Еще чуть-чуть и распрощаемся с землей, а ей клянется, что вернется. Совру, так с места не сойду, врет, сойдет. Посреди огней вечерних и гудков машин мчится тихий огонек моей души. Утро доброе, уважаемые друзья. Мы находимся в Петрозабайкальск. Ну как сказать, у кого утро доброе, а у кого не очень. Видите, я переоделся. Нам сейчас предстоит утренняя разминка. Сейчас покажу в чем. А вот в чем. У нас печаль, беда произошла. А у них взорвалось, ничего, кстати, за ночь спустило до конца. Вот такие вот дела. Как говорится, на зарядку остановись. Раз, два, раз, два. Эх, знаете, что самое интересное? Каким-то образом я должен туда залезть, поставить домкрат. На полгода. Сейчас будем йогой заниматься. Как-то туда залазить. Не продуман Мерседес для таких действий, чтобы я туда залазил. Но вариантов нету. Что-то я тупанул, надо было ночью подкачать. Я, короче, выходил покурить, увидел, что его начало спускать. Вот такие вот дела. Утро не задалось. Ну что, пойдем приступать к разминке, как говорится. Ну что, приступаем к откручиванию колесика. Вот так получается, все гайки я сорвал, все снимем защитный этот сразу, чтобы не мешался. Держится он на 3, по-моему. Поедем дальше крутить сейчас. Запасочка висит. Полезли, домкрат как-то ставить. Ну что, полезем через противоположную сторону. Ага. Туда мы тоже не залезем. Красавина бомбер.
Так. Очень весело и интересно. Ничего не понятно. Надо найти, под что его поставить. Интересно. Прикольно. У меня домкрат выше. Короче, вот таким методом наехал на доски. Кое-как запихал домкрат. Вот она причина. Болт, хороший болт. Короче, через 2 домкрата. Один, видите, как опасно стоит. Поставил второй. Снимаем дальше. Ну все, поставили запаску. Гудвич, КамАЗовская. Конечно, в печальном состоянии почти. Но вариантов других нет. Осталось запаску на место повесить и все. Короче, проблема была в том, что не мог открутить запаску. Раз, два, 3 болта. Они получаются вот здесь вот по бокам. Туда, чтобы подлезть, это геморройно. У Мерседеса есть родной ключ. Вот такой, на 24. Но так как они были сильно затянуты, почему-то грани сорвались. Пришлось головкой на 24. У ребят спросил, длинную дали, открутил. Все, короче, вешаем запаску обратно и валим отсюда. Помните, да? Раньше машины были с кривого стартера заводили. Вот тут также запаску вешаем. Дома. Все. На месте. Осталось прикрутить 3 гайки и поехали. Ну все, ребят, выдвинулся дальше в путь. Пока там инструмент собрал, пока все уложил. Короче, пока там менял колесо, да, посмотрел колодки. По крайней мере, с правой стороны колодкам точно хана приходит. Скорее всего, в Хабаровске будем заезжать на Мерседес-центр менять. Потому что, во-первых, равномерный износ колодок идет. Что тоже не есть хорошо. Цилиндрики уже повылазили довольно так сильно. Так что механику позвонил, предупредил. Как бы кто на восток ходит, это как бы нормальное явление. Колодки чаще меняешь, чем по ровной местности. Удивление, конечно, было. 80 тысяч этой колодки терлись. Ну я говорю, я что сделал? Я же их не напильником стачивал. Сидел. Так как очень редко тормозами пользуюсь. На горняке в основном по востоку с горы идут. Они еще изначально, когда мы только поехали первые разы на восток, все Мерседесы пришли, у них у всех диски передние были черные, не крошатся эти колодки. Сейчас проедем маленько, остановимся, протянем еще раз колесо.
положено. Все равно он рассаживается нормально до конца. Протянем гайки. Жалко, обидно, колесо новое. 80 тысяч прошло. Это колесо точно уже наперед больше не пойдет. Даже если его сейчас заехать на шиномонтажку, что они там сделают. Настолько сильно повредился порт. С такими вещами наперед не шутят. Не дай бог, где-то что-то взорвется, либо еще что-то. На востоке с горы будешь идти. Мерседеса не остановишь просто. То, что не остановишь, замучишься ловить его. Шутки с этим очень плохо. Так что с Владивостока мы идем на Новосибирск в любом случае. Там меняем колеса, ставим новые, рулевку. Может быть, на запаску, на докатку кому-нибудь его и отдадут. Он еще на запаске да послужит. Запаску же обычно ставишь ненадолго. Можно проехать. Вот так вот. А у нас тут красота. Так, ребят, мы прошли улеты в поселок. Ну, грубо говоря, тут до Читы, может, 100 километров осталось. Стоим, опять стоим на ремонте. Каша, грязь, дождь. Как-то так вот. Тоже дождик прекратился, сейчас ехал вообще прям жесткий шел. Зато красиво было. Небо такое сливающееся. И это две радуги. Редкое явление. Не успел заснять. Ладно, в этой каше нигде. Вроде нормально. Уха там не провалится, а будет весело. Так, кстати, все-таки у нас принято решение. Мы идем до Хабаровска. В Хабаровск заезжаем на ремонт. Меняем передние тормозные колодки. Вот это вот сейчас вот смотрю на Мерседес, и он едет потихонечку впереди, проваливается. Тут только насыпали песок, его еще толком не укатали. Сейчас заново будут укатывать. Колею, видите, накатают больше груза. Ого, и мы едем, тонем. Буксуем, едем. Ага. Поехали, родной, давай не будем здесь застревать. Вот, молодец. Ох, у кого там машина с открытым окном стояла. Полная салон воды по-любому. Всем доброго времени суток, уважаемые друзья. Мы продолжаем движение на Дальний Восток.
Приморский край. Что у нас? Печальная погода. Вот что у нас. Дождь уже сутки не прекращается, льет. Так что как-то так вот. Потом, что мы прошли Шилку. Ну как прошли, я вчера доехал до Шилки, как и планировал. Заправился полный бак. Все как положено. Ревку я заправил в Иркутске. Ой, в Иркутске, в Чите на въезде. Бак в Шилке заправил. И все, поехали. Ехать нам еще до Хабаровска 1860 километров. Указатель показывает. Мы идем туда сначала на небольшой ремонт, на замену тормозных колодок передних. Ну еще в Чернышевске зайдем, спросим пробку на мочевину. Короче, пробка начала прокручиваться, так же как была беда с баком топливным, что менял крышку, ставил другую, что она начала прокручиваться. То ее невозможно ни открыть, ни закрыть. Зайдем там в магазин, спросим, есть или нет, то если есть, возьмем. Корова, ты вот вообще наглая стала посреди дороги. Вчера просто ходил в Читу, когда после Читы тоже, идут подъемы. Я как бы еду, дождь идет. Давно шел там. Нет. В рацию ребята говорят, типа, поаккуратнее там на спусках, на поворотах, что это машина не слушается. Я как бы принял этого внимания, сбросил скорость, и еду. Как бы такой, наподобие такого же вот поворота, да, грубо говоря, не крутого, да. Причем я ехал по ровной местности. И все, как бы начинаю, плавно поворачивать, а я чувствую, что у меня машина не поворачивает, а просто плывет в сторону встречки. Как бы, чтобы паники не было, ничего не было. Ни рулем ничего не стал вилять, просто еще чуть-чуть посильнее руль повернул вправо, без торможения, без ничего, как бы выровнялся. И дальше еду, думаю, это как бы спуск начинается, думаю, заранее приторможу еще маленько, и начинает тормозить, а машина, короче, просто как шла, так и идет, прям чувствуется, как это АБС начинает срабатывать, пшикает, да? У меня скорость, километров 50-60 максимум была, и она просто так пшик-пшик-пшик, и не сбавляя скорости идет. Как бы встречки идут тоже, говорит, вот это, говорит, нежданчик был, говорит, с горы, говорит, шел, говорит, решил, говорит, притормозить, а она, говорит, еще сильнее, говорит, начала разгоняться. Я к чему это клоню, что как бы там тоже был недавно сделан асфальт, и многие недооценивают дорожную обстановку, да, во время дождя. Думают, как бы дождь это дождь, да, это как бы не снег. Но, ребята, вы не правы маленечко. Во время дождя машина еще хуже может управляться, чем во время снегопада. Особенно это на мокром асфальте, который недавно положенный, да, либо в начале дождя, когда дождь начинает только прибивать вот эту пыль, да, и получается вот эта неоднородная смесь, да, и она просто скользит. Машина начинает просто планировать по этому участку мокрому, и все, и не слушаться руля.
Так что оценивайте вот эту обстановку. Рулем тоже не надо резко крутить, так же как и на гололеде. Надо плавненько, аккуратненько выравнивать автомобиль. А лучше, как бы сбросить скорость и, как говорится, медленно, но уверенно лучше доехать до места назначения. Ну вот, ребят, прошел Чернышевск. Заехал, покушал, заехал на монтажку. Выровнял давление в шинах. И вот поехал дальше. На Чернышевском уже начинаются американские горки, так можно выразиться. Прыгаем. Все сильнее и сильнее. Здесь проваливается, сдувается асфальт. С каждым разом едешь. Все хуже и хуже. Но зато движение спокойное. Потрясемся пару тысяч километров. Ездим, здороваемся с ребятами. Грибники ходят, бродят. Даже не знаю, докуда дойду. Докуда дойду. Здесь все равно чуть поменьше будет километраж проходиться. Ну, конечно, если прям допоздна ехать, то это можно нормально пройти. Дорога в никуда просто вверх, потом пошла подниматься. Даже заедем, когда колодки менять, надо еще диагностику. Механику буду звонить все равно. Если он заявку сделал. Диагностику. Ходовки, чтобы глянули. Что-то на повороте стало щелкать. Точно. Предпосылки, либо это втулки на рессорах гуляют, либо на стабилизаторе. Ребят, едем уже в Амурской области, где-то на подъезде к Сковородкино. Что хочу отметить, вот только пересек Стеллу, да, Амурской области, после нее пошла дорога нормальная. Очень много закатано свежего асфальта. Местами там есть еще, делают, ремонтируют, да, участки. Но как бы вполне я доволен дорогой. Нету этих ям, как раньше было. Местами как бы попадаются, все равно небольшие, но не так, как раньше было. Сейчас уже вот асфальт свежий кончился. Еще даже разметки, ничего нету там. Идем по старой дороге. Ну, видать, ее тоже недавно как бы делали. Довольно в хорошем состоянии она. Где-то закатывали ямки и тому подобное. По сравнению с предыдущим разом, когда я сюда ездил, сейчас дорога стала намного лучше. Доброе утро, уважаемые друзья. Так, выдвигаемся со стоянки города Талдана. Погода оставляет желать лучшего.
За бортом все так же дождь. Помимо дождя на улице всего 15 градусов. Мерзкая погода. Так, сейчас мы остановимся на 5 секунд. Я забыл пойти глянуть. Что-то у меня, короче, руль начало отдавать на ямках. Открываем. Включаем капот. Ага. А у нас люфт появился у рулевой колонки. Это как бы для Мерседеса нормальное явление. Заводской брак. Косяк. Ну ничего, что. Ни одного у меня в компании. Точно знаю, несколько Мерседесов страдают такой бедой. Сейчас разденусь. Сейчас тянем до куда мы едем-то? До заправки. Там заправимся. До нее где-то 300 километров. Посмотрим, будет большая там очередь или нет. Опять скрипит. Прям что-то жесткий стук. Так, говорится, хороший стук вылезет наружу. Что-то вот с рулем мне вот это вообще не нравится. Узнаете номера? А это мой бывший КамАЗик. Встретились по трассе. Пойдем глянем, что там, как там. Весь ушлепанный. Хоть своего КамАЗика бывшего снять. Я свой канал есть. На. До Церковского доеду. Качаем колесико от меня. Где-то в Алдане пробил. Бампер задний оторвали. Короче, ушатали моего бедного КамАЗика. Как мне жалко его. Ну так, ребят, подкачали мы колесо на КамАЗе. Все, двинулись дальше. Сейчас он до Циолковского идет. Там будет на шиномонтажку заезжать. Запаску он уже поставил. Потому что в Алдане у него взорвалось колесо. Как-то вот так вот.
Что я могу сказать? КамАЗик подушатали. Прям конкретно подушатали. Телега, говорит, опять не работает, говорит, уровень пола. Тянет, говорит, хорошо, ну как бы тянул хорошо КамАЗ. А вот по состоянию он битый. Это не тому, кому я отдавал КамАЗа, он в отпуске, тому, кому отдавал, это так, подменный водитель сел. Он заднюю балку вырвал, не балку, это причал с толдания. Как-то вот так вот. Так что едем, шпарим пока за ним. Смотрим на заднее колесо. Но ему надо было просто с ленивца снять, поставить. Он пустой идет. Так, ребят, пролетели Циолковский. Ну как пролетели, заехали, заправились. Пока заправлялся, короче, долил мочевины. Там народу немерено было. Но я как-то еще вовремя подъехал. Я под легковую колонку встал. Мне надо было там 300 литров залить. И все. Там еще как раз бочка сливается. Народ накапливается. Я как-то умудрился нормально проскочить. Все, заправились и летим дальше. Вроде дождик кончился, да, на 4 градуса потеплело у нас за бортом. Как-то вот так вот. Парим дальше. Сейчас пройдем поворот на Свободной. Километров 20 проедем, слева будет кафушечка. Заеду туда, покушаю. Душ схожу и стартанем дальше. Скорее всего, сегодня, наверное, до Облучья доскочу. Там надо будет на Роснефти залить ревку и там купить мочевину еще. Стоянка будет свободна, наверное, упаду, посплю пару часов, ну, часов до 5 утра. И стартану в Хабаровск. С утра, чтобы быть в Хабаровске, заехать на ремонт. Все уже согласовал с механиком, все, заезжаем, меняем колодки до 100%, делаем диагностику ходовки, диагностику рулевого управления. Если будут какие-то выявлены причины, то, скорее всего, будем сразу устранять. Если, конечно, будут запчасти в наличии, потому что с рулевым что-то прям стук конкретный пошел в рулевую колонку. Такое чувство, что вот-вот он что-то отвалится. Даже уже, ну, грубо говоря, на небольших кочках. Маленечко неудачный рейсика. Что-то у меня то колесо. Ремонт. Но будем надеяться, что все это быстро устранится в течение завтрашнего дня, и мы выдвинемся до Владивостока. Останется 800 километров. И это 11 мы уже будем на разгрузке. Сутки задержки. Как бы ничего страшного. Все это поправимо. Все опоздания уберут, ничего не будет. Сейчас на заправке стоял человеком, разговаривал. Он говорит, пропусти, говорит, мне надо, говорит, 20 литров залить, говорит, там это 95-го, говорит, я, говорит, полетел. Но он на машину гонит, перегонщик. Я говорю, ладно, залазь, говорит. Залез, я говорю, говорю, куда машину-то гонишь? Я говорю, поди в Новосибирск. А он по Варшине, говорит, Краснодар. Я говорю, нормально. Я говорю, а что, говорит, в Москве нельзя было купить? Я говорю, не, нельзя. Так с Владивостока до Краснодара легковушки перегоняют на продажу. Ну что, уважаемые друзья, продолжаем рейс до Хабаровска, до ремонта нашего. Как и говорил, возле Свободного, поворот на Свободный проехал, зашел в кафе, покушал, сходил, помылся и, как
небо все так же льет дождик. Погодка не особо радует. Честно, уже надоело. Прям вот это вот такая мерзкая погода. Едешь, тебя в сон клонит. Такое чувство, что вот на Дальнем Востоке, да, уже осень. Такая вот мерзкая погодка. Местами едешь, это деревья такие становятся желтыми, листья где-то есть желтые. Думаешь, ага, все, лето кончилось. Причем в этом году на Востоке особо его и не было. Даже если на деревья обратить внимание, но через камеру не так видно будет. На березах, на многих это уже желтые листья. Мы подъезжаем к посту. Что там, дяденьки нас будут тормозить, не будут. Не будут не разговаривать они с нами сегодня. У нас наконец-то закончился дождь. Мы едем дальше. Еще чуть-чуть, совсем чуть-чуть, и мы будем в Облучье. Вот у нас, кстати, Стелла. Как обычно, много народу стоит. Но не видно будет в темноте. Стоят. Ничего не прошло. Стоят. Легковые тормозят, нас не трогали. Привет, спасибо, ребята, удачи на дороге. Давайте удачнем. Темнота. Вдруг молодежи в темноте не видно рожи. И дороги тоже толком не видно. О, вот сейчас прям четко слышно. Это отдается в рулевую колонку все. Уголочки мои светят. Крест, вторую уголочку. Красота, лепота. Только проговорил про дождик, опять заморосил. Ну что, нам до Облучья 137 километров. 2 часа, грубо говоря. И можно ложиться, будет отдыхать.